Всем привет, друзья! Я хочу вам быстренько показать приложение бесплатное, через которое мы, блогеры, будем и дальше выкладывать видео и получать за это денежку, зарплату. Все равно, когда не идет никакая зарплата, мотивации нету никакой выкладывать видео. Каждый труд должен оплачиваться, согласитесь. Вот я показываю здесь это приложение, оно абсолютно бесплатное. Заходите, вернее вы скачиваете его через Play Market. Так, где он у меня? Вот он, Play Market. И вот это приложение Secure VPN, безопасное, быстрое. Открываете его. Все, я уже подключила. Здесь получается как? Девочки, мальчики, мои подписчики. Скачивайте его. И здесь есть, смотрите, условия. Вы их тоже подключаете. Ничего страшного. Все подключили. Нажали да. И здесь в правом углу есть вот такая вот как бы геолокация. И вы выбираете не Германию, не Польшу, не Великобританию, а Соединенные Штаты. Именно нажимаете на Соединенные Штаты. И все, уже подключилось. Так, вышла рекламка. Все подключено автоматически. Вам больше ничего делать не надо. И подключите. Вот, подключено, много раз нажмете, и все будет работать. И у меня уже пошла реклама. Вот. Чему я очень рада, и буду получать опять зарплату. Так что скачивайте это приложение. И все, я буду дальше выкладывать ролики. Всем спасибо, пока. А вот и моя весенняя красота на утро. Прям так глаз радует. Запах такой прекрасный, свежий, весенний. Там у меня дети чипсы кушают, не обращайте внимания. А у нас снег. Прям, знаете, вся цветовая гамма. То, что вот мне нравится. Подобрал Расул. Красота. Спасибо, любимый. Сейчас покажу снег. У нас даже не снег, а метель такая. Вот. И уже снежок идет. Да, 8 марта. Такая погода. Всем приветик. А мы сегодня записались, едем в медицину лазерную, так называется, по-моему. Лазерная медицина, точнее. Что я в лазерной медицине убирала? Вы, наверное, заметили, у меня здесь была такая, знаете, родинка, она немножко выпирала. Такая светленькая была. Я боялась ее убирать, думала, что будет шрам. Но мне ее убрали аккуратненько лазером, ничего, видите, нету. И сейчас хочу убрать вот эту родинку. Ой, вот моя рука правая, видите, как начинает дрожать, когда я что-то держу слабенькое. Вот, еду. Записались на 7 часов вечера, 19:15 вернее, и буду ее убирать, вот эту. Она тоже, знаете, чуть-чуть выпирает. Рука очень сильно болит. Там тоже хирург. Спрошу у него тоже насчет руки кое-что. Вот. Так что едем. Девочки на гимнастике. Сейчас заберем их и поедем. Я вот так оделась. Я подстриглась. Сейчас оденем карман. Чуть-чуть, знаете, ниже каре. А так. Если еще вот так подстригла бы, как каре была бы. Я еще в Ашан хочу заехать. Там кое-что купить надо. А так в Ашане я уже 2 месяца не была, по-моему. Первый раз за 2 месяца. Что желтое такое? Мансур, Манси. Привет. Приехали за девочками. Приветики, пистолетики. Привет. Как позанимались? Нормально? Только мы не всю тренировку. Ну да, пораньше забрали, потому что нам надо ехать. Быстренько мама свои дела сделает и поедем закупаться в Ашан. А зачем дела? Мегу поедем. А какая? Мансур захотел с папой пойти. Начал плакать, да? С папой никуда, да, Мансур?
Хочу насчет родинок вот рассказать. Не бойтесь, у кого есть какие-то новообразования. Главное, чтобы они, знаете, не были воспаленные и мокрые, да, если вы их заденете. Там может быть инфекция и в какую-то злокачественную болезнь, да, все вырасти, образоваться. Так что у меня-то они обычные. Да, подожди на минуту. Были. Здесь вот маленькая родинка была, я ее убрала. И здесь сейчас она, мне, знаете, прям вот в глаза бросается. Она малюсенькая такая, но чуть-чуть выпуклая. Хочу ее убрать. Не люблю, когда что-то на лице. Я тоже ни тоналкой не пользуюсь. Только уход, знаете, вот скраб щадящий. Румяна чуть-чуть, все. И тоналку и нельзя было делать, потому что я удаляю вот эту родинку. Я просто плохо сделала, что не удалила сразу с этой родинкой. Я побоялась, что шрам будет. Удалила, знаете, там такая корочка появляется сразу. Ни ранки, ничего, просто вот корочка черная. Лазером быстренько удаляется. Можно и с анестезией, если у вас большие родинки. Так что... Ну, у меня проблем не было таких, просто, знаете, мелкие такие. Я не могу. Косметический дефект был, да, на лице чуть-чуть. Две вот эти вот родинки были. Они мне мешали чисто визуально. Суета, да? Да, целая суета. Все хотят дети сейчас. Именно. Хорошо, что конфетки взяла, воду. Едем. Именно. Ну все, вот так вот я выгляжу. Здесь убрали мне. И тут тоже убрали лазером. Здесь красненькие были у меня родинки. Так что все заживет, корочка отпадет. Дети сидят, играют. Лиана пошла по делам с гимнастики в форме. Чё, Лиана? Приводила себя в порядок? Да, солнышко? Нормально все? Да. Папа тоже сейчас процедуры сделает и выйдет. Я нужно снимать. Все, едем в Мегу. В Ашан. Фатима уже села, девочки сели. Молодцы. Чуть-чуть побаливает. У нас машина не свежая, грязная. Не успел Расул помыть. Все. Куда ты едешь, Мансур? Балуется Мансур. Опаздываем. Садись, Арман. Я тебя так не заберу с тобой. Ой, блин. Осторожно. Зашли посмотреть на животных. Надо аквариум купить на Рыбки домой. красивые. Вот 360 одна рыба, 150. Зебры. На 8 марта. Роза. Рафаэлла Роза. Красивенько. Красивые наборы. Конфетки. Это что? У меня так рука болит. Вкусняшки. Орео. Печеньки не люблю, но когда в шоколаде вкусные. Смотрите, Рафаэлло какое. Типа цветок. Возьму химию. Закончилась. Гель для мытья детской посуды. Ушастый нянь всегда беру. Извините, что я так разговариваю. Рука очень сильно болит. Ой, но выйти надо было. Смотрите, вот это вот средство тоже хорошее. Вот Сунергетик. Биоразлагаемое. Антибактериальное.
надолго хватать будет. 222 рубля. И маленькая со скидкой 79 рублей. Попробую, ее тоже куплю. Если понравится, буду брать. Вот такие тряпочки тоже беру. Часто их меняю. Беру побольше. Люблю желтенькие, они не оставляют цвет, и розовые тоже. Взяла вот такой вот освежитель воздуха. Океанский оазис. Глейд. Взяла мыло жидкое, ушастый нянь, как обычно. И вот такое вот попробовать. Крем-мыло. Гипоаллергенное. И взяла футболочки девочкам. Вот такие вот с висюльками. Голубенькую. И беленькую. С фламинго. И вот такие вот тоже футболочки. С киской понравились. Беленькие две.